Всем привет, друзья! У нас тут суперский дождь прям. Моросит прям сильно. Нас тут затапливает в деревню. Там лужи суперские. У нас тут даже дом протекает понемногу. Вот так. Так, подписчики. Будьте осторожны. Дождь. Даже в град, даже в гром. Потом произойти может такое. И свет выключаете, если у вас через лампочку. А то у нас через лампочку. Мы уже выключили свет. Так, ставьте лайки, подписывайтесь. От такого града. Поддерживайте, чтобы у нас все меньше и меньше дождь начинался. Чтобы он уменьшался с каждым разом. Лайком и с подпиской будет минус 5 капелек убираться. Комментарии пишите. А мы пока тут будем как-то это переживать. Все, давайте. Пока-пока всем.